Всем привет, меня зовут Жаргал. Я самый простой автолюбитель, ну, как и большинство из нас. Соответственно, иногда бывают такие проблемы у начинающих, наверное, автолюбителей, да, что бренчит подвеска там, и так далее, да, и ты волей-неволей задаешься вопросом, что конкретно у тебя стучит, да. Бывает, стучат линки, бывает, стучат шаровые опоры, да, скрипят втулки стабилизатора, стучит рейка, да. Сегодня я хочу показать наглядный пример для начинающих автолюбителей, да. Опытные там сами знают, грубо говоря. Как понять, что стучит именно рулевая рейка? Сейчас покажу на небольшом примере. Вот у меня рейка стучит давно и упорно, да? У некоторых, у кого рейка стучать начинает только-только, да, может мой пример не помочь, да, будет непонятно, но скорее всего ощущения будут. Так, перейдем к сути, да. Вот заведенная машина, вот мы сидим за рулем, грубо говоря, начинаем крутить руль вот таким вот образом, да, туда-сюда, и стучит рейка. Вот именно такими движениями вы можете понять, что стучит конкретно рейка. Некоторые скажут, да, что может стучать карданчик рулевой рейки, да. Карданчик рулевой рейки стучит, ну, в моем случае, когда у меня был пробукс, он стучал только на кочках. От таких движений карданчик не стучал. Сейчас я даже покажу. Так. Блин, ну здесь не особо покажешь, конечно. Придется вам поверить на слово, что карданчик у меня стоит намертво. А вот рейка, сама рейка, она стучит с фантастической громкостью. Так что, ребята, имейте в виду, если вы стоите на месте, да, и крутите руль вот так на заведенной машине, и раздается вот такой глухой стук, то вашей рейке пизда, товарищи. Все, короткое видео. В прошлом видео мне сказали, что болтаешь много, так что на этом закончим. Всем спасибо.